Сегодня я расскажу, как заливать подстаканники в технике белые облака или мозги, как их называют. Я, например, люблю называть их облаками. Заливать я буду со смолой Epoxy Master от Композитика. Смола предназначена для рисования на средней вязкости. Такие молды у меня самодельные, они 10 сантиметров в диаметре. Каждый молд требует где-то 50 грамм смолы вместе с отвертителем, поэтому мы будем разводить около 100 грамм. Смола разводится 2 к 1, поэтому я сейчас разведу 70 грамм смолы. Так, 72 и 36 тогда грамм отвертителя. Так, теперь все это дело мы хорошенечко замешиваем. Не торопимся, чтобы у нас не было пузырей лишних. Поднимаем смолу со дна, чтобы она перемешалась с отвертителем. На самом деле это популярная техника, сейчас очень многие хотят научиться. Даже я сама покупала мастер-класс, чтобы знать, как это делается, но все оказалось просто безобразие. Как говорится, все гениальное просто. Я не мешаю смолу по времени. Я всегда смотрю, чтобы у меня не было ниточек таких вот, когда смола не промешана, там тянутся ниточки. Вот. Потому что чем больше смолы вы нальете, тем дольше ее приходится мешать. Соответственно, чем меньше смолы у вас, тем меньше вы мешаете. Поэтому вот эти 3-5 минут, иногда для большого стакана в 300 грамм, 3-5 минут вообще недостаточно. Так, будем использовать прозрачную смолу и смолу, окрашенную в белый пигмент. Еще добавим немножечко в центр украшений, камушков и блесток. В общем, торопилась как могла. Смола у меня пошла пузырями, но ничего страшного, мы выгоним это тарелкой. Стакан я буду использовать один. Сейчас мы нальем смолы так, чтобы у нас закрылось дно подстаканника полностью прозрачной смолой. В центр я добавлю камушков золотых. Я их очень люблю. И блесточек вот использую в первый раз. Посмотрим, как это будет выглядеть. Так, такие они очень блестючие. Все это нужно немножечко утопить в смоле. Так,
Так, теперь мы проходим горелкой. Или иголочка. И замешиваем белый цвет. Секрет этого фокуса в белом красителе. Он достаточно тяжелый и оседает на дно, поэтому получаются такие красивые узоры, облака. Если красителя добавите меньше, у вас ничего не получится. Соответственно, и другой цвет, если он не будет содержать такого плотного пигмента, тоже может не получиться. То есть пигмент, он должен как бы оседать на дно. Это дело мы промешаем. Теперь рисуем. Делаем так называемую улиточку. Если немножко остается красителя, я прохожу по краю, добавляю еще немножечко. Добавим сюда еще. Так, еще раз проходим горелкой, чтобы выгнать пузыри. И вот так оставляем наш рисунок. Прикрываем его, никаких манипуляций больше делать я не буду. А завтра посмотрим, что же из этого получилось. Ну что, прошли сутки, и мы смотрим, что же у нас получилось. Вот такая красота. Так, смотрим второй. Такие красивые подстаканчики.